Вкусного всем! Капуста – одна из самых распространенных овощей на нашей кухне. И не только на нашей. Встречайте любимую капусту гаитянцев и гаитянок. Маринованную капусту пеклиз. Пеклиз означает отборное соление. Хотя эта капуста далеко не соленая по вкусу. Такая капустка – основной салат при подаче жирных блюд или на основе фасоли. А особенно блюд, приготовленных на гриле. Она несколько отличается от знакомой нам маринованной капусты наличием большого количества дополнительных овощей. Прежде всего перца, сладкого и острого, отсутствием сахара и кислотой из двух видов – уксуса и сока лайма. Весь список ингредиентов есть в описании. А мы начнем с нарезки капусты. Она основа, ее больше всего из овощей. Нарезаем полосками, тонкими, традиционно для нас, хотя и не очень длинными. Слегка укоротим их до максимум 3-4 сантиметров. Морковку можно натереть и на обычной крупной терке, а лучше на специальной, как для моркови по-корейски. Когда полоски квадратные в сечении. Она тогда еще похрустывать будет в салате. Лук как можно тоньше полукольцами нарезаем. Я взял лук фиолетовый, исключительно для красоты. Вообще может быть любой репчатый или даже лук-шалот. Очередь перца. Сладкий очистим от плодоножек и семечек. И нарежем тонкими полосками. Их тоже укоротим как капусту. Все овощи в результате сохранят форму и будет не очень удобно есть, если они будут длинными. У острого перца удалим перегородки и семечки, источник наибольшей остроты в перце. Можно сказать, две трети остроты острого перца содержится именно в перегородках и семечках. И нарежем их тонкими полукольцами. Если вам кажется, что острого перца слишком много, не переживайте, вкус будет перечным, но совершенно не острым. Слишком много кислоты, да и семечки мы не допустим. Зеленый лук просто нарежем тонкими колечками, у него больше эстетического, нежели вкусового смысла. Чеснок нарежем пластинками, тоненькими по возможности, а из половины лайма выдавим сок. Смешаем его с уксусом, идеально яблочным или винным, идеально также 5-6%. Добавим соль и на этом все с маринадом а в достаточно большой для удобства перемешивания миски смешаем капусту, морковь, все-таки длинными прядями, как для корейской моркови, красивее будет, лук, перец сладкий, перец острый, зеленый лук и чеснок. Все это перемешаем, хорошенько и будем укладывать в банку пересыпая специями гвоздикой и черным перцем когда засыпали немножко трамбану и сольем приготовленным маринадом а так как нам необходимо чтобы жидкость покрыла овощи добавим кипяченную воду при необходимости эта банка будет стоять под капроновой крышкой в холодильнике минимум трое суток, чтобы можно было уже пробовать. Этот салат из маринованных овощей просто спасение при жирной еде. Овощи кисленькие, но хотя и нет сахара, какой-то сладковатый оттенок присутствует. Все они хрустящие, немного поделились вкусом между собой, но в основном сохранили свой собственный. Хранить салат можно до месяца в холодильнике, лишь бы овощи были покрыты маринадом. При том, что это главный салат Гаити, среди ингредиентов нет ничего необычного для нас. Приятного аппетита! А мы ждем вас на нашем канале. Подписывайтесь, наслаждайтесь и будьте здоровы!